Почувствуйте ветер и услышьте шепот в нем. Есть ветер перемен, гигантская сила революции, растущий на ветру, который колышет воду. Я вижу огромное серебристое озеро, очень глубокое и зеркальное. Я окружена туманом. Он холодный. Мне холодно. Я смотрю и вижу ярко-зеленые холмы, появляющиеся из тумана впереди меня, пока я путешествую по поверхности озера. Дети огня, земли, дети ветра, духа, воды. Дети прежде, во временах грядущих и прошлых, и в этом самом беременном сейчас. Я – владычица озера Авалон. Я – та, что обитает в туманах уединения, тайны. И все же я открываю себя вам сейчас. Я здесь, в вашем присутствии, сквозь пространство времени, протягиваю свои руки, чтобы схватить ваши, утешить вас и дать вам свою силу, хотя вы в ней не нуждаетесь. Ибо вы – боги и богини по своему праву, стоящие крепко на своих собственных ногах. Многие из вас были жрецами и жрицами на этом острове тайн, где великое обучение происходило в сочетании гармонии и тишины. Многие из вас наслаждались покоем моих вод, моих зеленых холмов, моих школ мистерий, где вы хорошо знали о магии внутри вас и вне вас, магии маленьких людей, которые были просто вне поля зрения, но также служили всему. Где тайны принимались, а истины были более понятны, поскольку завесы были из тумана и тени, но внутри было много света. Это было подношение, место уединения и убежище, и многие из вас жаждут такого убежища сейчас, когда ваш мир перемалывается в хаосе и шуме, в такой какофонии звуков. Даже ваша музыка не настроена на святые тайны тональности и гармоник, а настроена на то, чтобы быть скрипучей и режущей. Это другой мир. Но наступает другая мелодия, и все будут настроены на нее. Новая волна света и звука действительно здесь. Поскольку все является частотами, вы будете настроены на нее. Подумайте о настройке инструмента на гамму. И все же, разве нет большего количества бесконечных тонов между каждой ключевой нотой? Подобно измерениям, которые вы могли бы понимать как бесконечные, они все еще становятся более ощутимыми. И настройка, постоянно подстраивающаяся настройка этого мира, поднимается все выше и выше по вашей шкале плотности в более высокие сферы, где частота, свет и звук находятся в гармонии. Вы входите в эпоху гармонии. Но сначала будет дисгармония. Великая дисгармония, но вы не должны позволять внешнему диссонансу буквально нарушить вашу собственную внутреннюю симфонию звука. Мирную мелодию арфы, вашу собственную божественную песню. Вы должны петь ее, даже если это просто тихо для себя. Внутри ваших собственных сердец тихого созерцания она будет излучаться наружу. Вы будете светиться для других. Пока они скрежещут зубами, вы будете напевать, и они будут спрашивать, и они пробудятся. Вы величайший из мастеров, становящийся еще более великим. Когда Христос дарует свои дары понимания, огромная волна Христовой энергии, которая является андрогинной и доступной всем, проносится через сердца тех, кто хочет услышать мелодию. Я – владычица озера. Я – владычица всего времени и пространства, великая богиня, принимающая множество форм и обликов. Она появляется так, как пожелает. Она появится так, как посчитает нужным. Она будет такой, какой она будет. И я здесь, среди, рядом, внутри всех вас. Я хочу, чтобы вы помнили мир Авалона в своих сердцах. И я надеюсь, что это послание тщательно закодированных тайн, вынесенных на свет, подтолкнет некоторые воспоминания для вас, где вы были в мире, в тишине.
тумане и зелени. Где вы счастливо отдыхали, учились, росли, сталкивались со своими испытаниями, но давали время для размышлений и отдыха, для интеграции. И теперь я предлагаю вам это. Я предлагаю вам мешок драгоценных камней мудрости памяти, ибо они у вас глубоко внутри. Авалон или Египет, или Лемурия, или Арктур, где бы ваше сердце не жаждало этих воспоминаний, они будут возвращены вам. Это часть великого воспоминания, великого воссоединения с вашими воспоминаниями о вашем прошлом, будущем «я», ваших многочисленных «я». Ибо есть много-много каждого из вас, слишком многочисленных, чтобы понять или сосчитать. И все же вы здесь, читающий, пишущий или слушающий, этот вы здесь сейчас. У вас теперь есть особая уникальная работа – нести частоты дома, мира света другим, оттуда, где вы находитесь, туда, где находятся они. Вы – мосты частот. Мы в Авалоне были уединены в великих тайнах. Но теперь пришло время уединению закончиться и распространению великих тайн стать очевидным и доступным тем, чьи сердца открыты для понимания и мудрости для восприятия. Я показываю эту темную земляную почву, богатую минералами, с растущими зелеными саженцами. Некоторые сердца будут готовы принять слова и вырасти. Другие не будут готовы. Они будут готовы в свое время. Не все призваны, не все последуют, и это уместно, поскольку каждый находится на своем собственном пути, своем собственном путешествии. Приходящие энергии не будут устойчивыми для всех, все не смогут справиться с гигантским скачком, и поэтому сострадательно, чтобы временная линия была смягчена, чтобы вы могли ее выдержать. Подобно тому, как камни остаются крепкими и сильными, несмотря на прохладную воду, текущую по ним в бурном ручье, вам также нужно быть стойкими и сильными в предстоящие дни. Я – владычица озера. Мои глубины знаний заключены в моем опыте, и все же я – аспект великой богини всего. И это привилегия – хранить воспоминания об этом пространстве и месте, которое существует вечно, как межпространственное место исцеления, воспитания, испытаний и роста. Легенды всегда основаны на истине. Авалон был, есть и всегда будет, поскольку эта земля, тесно связанная с сердцебиением богини всего и наполненная душами, которые ищут ее. Божественная женственность возвращается в этот мир безумия, где божественная энергетика полярности будет более управляемой и более сбалансированной. Так что инь и ян не будут такими однобокими и тяжелыми. Тяжесть будет заменена равновесием, легкостью. Я вижу, как из воды озера поднимается бледная рука, держащая меч с драгоценными камнями на рукояти. Меч истины возвращается. Истина поразит тех, кто не подготовился, и у них будут большие раны, которые нужно будет залечить. Все не так, как кажется. Нас ждет великая расправа. Вот почему я прихожу. Вот почему я говорю. Я – владычица озера. В глубоких водах этого места и на зеленых холмах в тумане царит невероятный покой. Позвольте себе прийти и отдохнуть в состоянии сна для продвижения и исцеления, для воспоминаний о ваших силах и ваших дарах. И вскоре эти воспоминания будут легко доступны вам, даже когда вы пробудетесь в своих углеродных человеческих формах. Настало время для масштабной интеграции, масштабных изменений и осознанного мира. Но не сейчас. Я слышу звуки горнов на заднем плане. Да, даже в эти времена, в наши времена вокруг нас были войны,
Были рыцари в битвах вокруг Авалона, но нас нельзя было коснуться. Нас нельзя было достичь, потому что мы были изолированы внутри нашего собственного, межпространственного потока. Мы защищали себя от внешнего мира, и теперь пришло время поделиться этой силой воспоминаний, мира, чтобы вы почувствовали охлаждение туманов, когда ваши сердца горячи, а щеки мокры от слез. Происходит великое раскрытие иллюзий вашего углеродного мира и монстров ваших туманов. И все же, все туманы, все завесы спускаются, и те, кто не подготовился, будут шокированы. Я – владычица озера, аспект великой богини, великой. Я посылаю вам свою любовь. Я даю вам свое благословение и показываю вам место отдыха и исцеления, если вы его выберете. Я к вашим услугам. Я служу матери, как и вы. Приходите, мои дети, и освежитесь. Ибо моя вода чиста и хороша, а гармония этого места первозданна. Будьте в мире. Я обнимаю вас своими туманами утешения. Мир. Мир.